Наши пивуни вернулись. Пока тут близко не слышно, обычно утром хорошо слышно, ранним утром. Потому что этот гул трассы, он заглушает звуки. Помню один очень яркий момент из своей жизни. Мне было 16 лет, где-то так. И годы для меня были очень непростые, как всегда. И вот очень тяжело прошла зима. И весна началась. Солнце, птички поют, лес оживает, природа. У меня было такое состояние, такой подъем внутренний. Я не знаю, откуда у меня это пришло. Я чувствовала, что в моей жизни что-то хорошее должно случиться сейчас. Такое спокойствие, душевное равновесие. Случилось, да. Случилось, но вот это ощущение, сладость весны, я до сих пор чувствую. Слишком было яркое, никогда не было ни до, ни после такого чувства. Такой радости, что вот природа пробуждается, как будто меня из склепа вытащили. Весеннее время. Ну, март нам еще покажет сюрпризики. Это такой месяц непредсказуемый. Но уже запах весны чувствуется. Уже чувствуется лес. Весь такой просыпается от сна, воскрешает. Вот смотрю на эти деревья и сравниваю их с жизнью человека. И ветер проходит через них, и снег, и бури зимние, и стужа, и чего только не бывает. И дождливые времена иногда бывают, просто годы такие дождливые. Правда, потом все так буйно цветет, но все равно. И стоят же эти деревья. Вот на моей памяти, пока я здесь живу, уже 7-й год пошел. 3 раза, по-моему, да, деревья падали. От ветра не выдержали. Одно дерево здесь старое упало. Вот папка с дедом друг за другом ушли. И в промежутке это дерево упало. Символично очень. А другое дерево чуть подальше, туда, там, в лесу. Но я услышала, как там с таким, знаете, треском, визгом, не знаю, как будто человек кричал о помощи. И ветер не выдержал, упал. Причем молодое дерево, не старое. Я ходила смотреть, но дерево, наверное, лет 10-15 по этим кружкам. Можно было сосчитать годы. И тоже недалеко от нас еще одно молодое дерево упало, не выдержало ветра. Вот такова жизнь. Кто не выдерживает, тот падает. И все. Мир так устроен. Люди, которые все время жалуются на свою жизнь, недовольны, они активизируют определенный пласт во Вселенной для того, чтобы они стали сильнее, и подкидывают новые испытания. Вот отсюда выражение «беда не приходит одна». Ну и кроме всего прочего, я вам рассказывала про нитку, про нить, которая держит макаш, передает, это нить жизни человека, его судьба, передает в руки доли. И если человек, встретившись с трудностями,
хладнокровно их преодолевает, то нить остается в руках доли. Если человек поддается унынию, панике, мечется, если человек решает, что все, жизнь закончена, если он сдается, то эта нить переходит в руки недоли. И недоля начинает трепать эту нить, рвать. И в итоге нить передается Маре, которая разрезает. И как только человек опять берет себя в руки, нить опять переходит в руки доли, и все сглаживается. Что бы в жизни ни происходило, смотрите на это философски, как со стороны, как на игру. Вы играете на сцене, огромной сцене этой жизни, этого мира. И если вы спокойно, хладнокровно решаете вопросы, то для вас мир превращается как в пластилин, из которого можно лепить все, что хочешь. Если вы во всем видите великие трудности, непроходимые джунгли, если вы вечно сетуете, жалуетесь на жизнь, даже если она невыносима в любом случае, то жизнь превращается в такую железобетонную стену, которую не пробить. Вот задумайтесь, пластилину придать любую форму. И вам дано, каждому человеку дано это. Разными способами. Кто-то это делает через магию, кто-то это делает через знание, кто-то это делает через свою хитрость и упорство. Но каждый из нас способен эту жизнь превратить, этот мир, в пластилин. И лепить то, что ему надо. А есть человек, который даже в обычных проблемах, трудностях видит просто невероятно космические бедствия, и палец о палец не хочет ударить, чтобы исправить что-либо. Для него жизнь – это железобетонная стена. Он будет биться об эту стену без конца, окровавит себя, обесточится и в итоге погибнет. Когда нас отправляют в этот мир, нам дают все ресурсы. И во всем дают подсказки. Через людей, через животных, через деревья, через плакаты, через какие-то случайно высказанные слова. Вы можете куда-то опоздать и не успеть, и очень сильно расстроиться, а потом узнаете, что на этой дороге или трассе авария случилась, и много жертв. А перед этим, когда вы не успели, вы будете проклинать все на свете. Но потом вы поймете, из-за чего это случилось. Когда у человека несколько раз в жизни так происходит, дальше он относится ко всему спокойно. Он понимает, меня ведут. Меня ведут, и мне нужно просто довериться судьбе. Иногда бывают вопросы, которые не знаешь, что делать. Просто вот не знаешь, уже руки опускаются. Начинается жалость к себе, воскрешают в памяти все трудности в жизни. В этот момент самое важное, что нужно делать, довериться судьбе. Не в том плане, как психологи. Отпусти ситуацию. Да, конечно, отпусти ситуацию. У тебя рана гноится, а ты отпусти ситуацию. Само как-нибудь тебя убьет в итоге. Отравить тебе кровь. Нет. Не отпускать ситуацию, действовать. Делать все, что ты можешь. Но при всем этом довериться судьбе. Ты со своей стороны делай все, что можешь. А дальше оно само получится. Проверено миллион раз. Когда там видят, что человек шевелится, что он что-то делает, что он старается, он постоянно выбрасывает в атмосферу, в космос мысли. Мне нужно решить эту проблему. Я должен это сделать. Он отдает энергию. И в итоге эта проблема решается. Даже самая сложная проблема, какая бы то ни была проблема. Вот первая ошибка – это трусость. Отступить. В этом мире побеждают не те, кто умнее, сильнее, хитрее. Нет.
В этом мире побеждает тот, кто не сдается, и все. Он не хочет быть побежденным. Даже если он последний трус, даже если он самый глупый человек, он на трон сядет, он будет управлять империями. Он просто не сдается, и все. По-моему, Македонский сказал: никогда не сдавайся, и увидишь, как сдаются другие. Так и происходит. И не нужно жить прошлым, оглядываться туда. Мне часто пишут люди: вот 10 лет назад там моя начальница что-то не так сказала. Ну какая глупость. Она уже забыла про вас, а вы ее до сих пор питаете своей энергией, своей болью. Потому что куда ты обращаешь свой взгляд и свое внимание, туда уходит твоя энергия. Ты питаешь эту женщину, которая 10 лет назад что-то не так сказала. А может, так надо было, чтобы она не так сказала, чтобы ты ушла оттуда и нашла лучшую работу, и переехала. Иногда, знаете, хорошие отношения становятся причиной того, что человек вынужденно работает там, где не очень нравится, но отношения хорошие, бросить жалко, неудобно, не хочется подвести людей. И вот так годами человек жертвует собой, своей жизнью, своим будущим, потому что отношения хорошие, комфортно, не хочется уйти. А иногда бывает, что ты стараешься, делаешь, очень много делаешь, но к тебе скотское отношение. И в конце концов это надоедает, и ты уходишь. И вдруг в другом месте тебя заметили, оценили, уважают твой труд, оплачивают достойно. И ты думаешь, как хорошо, что ко мне так плохо там отнеслись, и я ушла. Не осталось там за эту маленькую зарплату пахать в 3 смены. Поэтому иногда руками, устами не самых добрых людей судьба нам дает новый шанс. Как пинок, знаете, как котенка хватает за шкирку и вытаскивает из болота. Хотя котенок сопротивляется, царапается, мяукает. Вот мы те самые котята. Когда нас вытаскивают из болота, у нас злость, ненависть, обида на судьбу. Но потом проходит время, и мы понимаем, да не случайно это все было. Если бы ко мне там хорошо относились, я бы до сих пор сейчас работала в этом селе, сидела бы за эти копейки, непонятно как. А вот именно вот этот момент, когда меня вытолкнули оттуда, стал толчком. Знаете, черная полоса становится взлетной. Чтобы встретиться со своей силой, иногда надо очень глубоко упасть. Чтобы подняться, нужно упасть до самого дна и оттуда оттолкнуться. Вот такие вот различные способы взять себя в руки. Но есть такая восточная поговорка: как бы далеко ты ни ушел по неправильной дороге, возвращайся. Вот я знаю одну вещь, что не надо воспринимать эту жизнь всерьез. Потому что реальная жизнь не здесь. Реальная жизнь начнется после того, как мы уйдем отсюда. Конечно, когда теряешь близкого человека, больно. Больно, потому что будешь тосковать. Ты по себе плачешь. Как же я без него буду жить? Но с другой стороны, ты понимаешь, что этот человек освободился от боли, ушел в мир, лучше мир, чем наш. И что мы когда-нибудь все уйдем, и никто здесь не останется. И относишься уже к смерти спокойно. Не оплакиваешь эту смерть, а просто принимаешь. Принимаешь и прощаешься. Не навсегда. Что касается денег. Они должны быть, они нужны. Им не нужно поклоняться, но они нужны, чтобы быть свободным. Чтобы не зависеть от других. Чтобы суметь помочь своим детям, дать им все необходимое для начала их жизни. Но приходит время, когда ты уже себя ставишь на русло и понимаешь, где твой источник. Не то, чтобы оно теряет ценность, нет.
Ну, относишься к этому спокойно. Ты отпускаешь эти мысли о бедности, о нужде, оно уходит, все. И этой бедности и нужды нет. Потому что то, о чем ты думаешь, это превращается в некий такой энергетический кокон. И вот ты туда вот отдаешь всю энергию. Люди, которые боялись жутко тюрьмы, рано или поздно сели. У них этот панический был страх, постоянно об этом думали, делали все, чтобы быть очень осторожными в словах, в делах, но в итоге сели. Люди, которые очень боялись болезни, боялись лежать, от кого-то зависеть, и все время об этом говорили, что ой, единственное, я вот лишь бы не стать обузой для детей, они так и стали обузой. Они так и лежали несколько лет и умерли. Наши страхи, они материальны. Кроме всего прочего, когда человек о чем-либо постоянно думает, он себя к этому подготавливает, он уже к этому готов. Теперь это надо уже принять. Вот человек купил себе место на кладбище, даже памятник заранее заказал, даже гроб заказал, даже вещи, все лежат где-то там в сарае, ждут. И буквально проходит несколько лет, он уходит. А он мог бы жить дольше намного. Почему? Ну, потому что святое место пусто не бывает. Ты уже все подготовил, это Вселенная не любит пустоту. Она должна наполнить это все чем-нибудь. Когда ты думаешь о бедности все время, ты уже создала в мыслях эту бедность. Теперь не хватает тебя там, чтобы тебя перенесли в эту бедность, посадили. Все, ты этот мир придумал, сделал, создал, уже иди там живи. Понимаете? Я не говорю, что человек должен думать только о хорошем, потому что это тоже ненормально. Мы живые люди, нам бывает больно. Нам больно от того, что происходит в мире. Постоянно дурное предчувствие, внутренний дискомфорт. Ну как можно быть счастливым, когда гибнут дети, гибнут молодые, когда стираются границы, когда люди вынуждены убегать из своих, то есть мест обитания, где они жили веками, тысячелетиями. Ничего веселого, мы не можем быть до конца счастливы. Разумный человек счастливым быть не может, он все время принимает поток информации отовсюду, и эта информация всегда отрицательная. Но пока мы будем ждать хороших времен, наша жизнь просто закончится, потому что если мы вспомним, сколько людей родилось во время революции, войн, Первая мировая революция, Красный террор, Вторая мировая, потом дальше, русско-японская, русско-финская война и так далее, и так далее. И вот, по сути, что там человеческая жизнь? Даже не век. И все эти годы человек жил во время войн, революций, но в то же самое время он создал семью. То есть многие великие произведения написались и создавались именно в такие страшные годы. Это говорит о том, что жизнь не останавливается. Жизнь должна идти своим чередом. Ее нельзя останавливать. Нужно оставить потомство, нужно создать свое, потому что все это станет на свои места, и эти войны придут другие войны потом. Но пока эти пройдут, будет затишье определенное время. И то, что ты напишешь и создашь, останется после тебя. Если бы люди просто переставали жить в ожидании, когда все будет хорошо, у нас не было бы ни великих композиторов, ни великих писателей, ни великих художников. Никого бы не было вообще. Ни творческих людей, ни таких, ни иных. Мы бы просто ушли, вернулись бы в каменный век. Развитие должно быть. Поэтому нужно абстрагироваться от всего. Жалеть, быть человеком, сочувствовать. Но не жить только этими мыслями. Идти вперед. Потому что вот это банальное слово «жизнь» продолжается, оно имеет смысл, почву под собой.
Мы все когда-нибудь туда уйдем. Те, которые погибли, мы им уже ничем не поможем. Если мы каждый день будем об этом думать и плакать, и переживать, мы просто сами себя изведем, и толку от наших слез не будет. Им уже легко. Им уже хорошо. Они очень рано и быстро избавились от этого ада, а нам еще здесь мучиться, понимаете? Это жалеть еще кого надо, если честно. Жалко, что молодые и дети, тем более, не прожили свою жизнь. Не прожили. Это ужасная боль для родителей. Это одна из самых страшных болей в жизни – потеря ребенка. Легче самой умереть. Но когда-нибудь мы с ними там встретимся. И мы можем сделать единственное для их памяти – это прожить за них их жизнь. Поехать туда, куда они хотели ехать. Приготовить то блюдо, которое они любили. Купить то платье, если это была дочь, или даже мужчина. Вот он мечтал это купить. Купить и повесить дома. Это его. Вот для него куплено. Он не оденет никогда, но это его, и оно дома у нас. И чувствовать внутреннее удовлетворение от того, что вы исполняете их желания. Потому что наши близкие люди, дети тем более, которые связаны с нами кровью, потому что мы не перестаем быть матерями, даже когда они уходят. Мы становимся матерью умершего ребенка, но никак не перестаем быть матерью. И они с нами связаны. Связаны силой крови, силой рода. И через нас они могут чувствовать этот мир. Вот почему, когда поминают человека, готовят любимое блюдо и едят, потому что он это любил. Почему так происходит? Через родных людей, через их энергию душа чувствует вот это все, может ощутить определенные, приближенные к жизни чувства, ощущения. Нужно делать для памяти ушедшего все, что возможно. Насколько возможно. А потом когда-нибудь и мы окажемся там. Абстрагируйтесь. Относитесь к миру по-философски. Ничто не вечно. Если уж хорошее не вечно, то плохое и боль не вечно тем более. Много учитесь, много читайте, изучайте биографию людей, профессия которых вам близка, как они добились успеха, через что они прошли. Старайтесь быть полезным человеком. Полезный человек обществу нужен. Даже самое двуличное общество в любом случае встанет на вашу сторону, если от вас есть ресурс, если от вас есть польза. Будьте полезным человеком. Творите равновесие. Где нужно, ставьте на место. Где нужно, делайте добро. Но старайтесь, конечно, больше делать хорошего, чтобы энергия добра, она вообще укрепляет человека. Отходите от энергетических вампиров, не давайте им возможности жрать вас. Эмоции им не давайте, и все. Просто. Спокойно отвечайте, когда вы блокируете вот эту связь, этот источник. Они от вас отходят, а вампирами могут быть очень кто угодно. И ребенок наш может быть вампиренком, и родители, и близкие люди. Это очень тяжело жить с таким человеком. Это такая некая форма жизни, ничего не сделаешь. Они такие. Они питаются жизненной энергией, силой других людей. А иначе у них, как у зависимых, начинаются ломки. В буквальном смысле им плохо. Они болеют, они злятся, они ненавидят всех. Им нужно питаться. И рядом с такими нельзя ни работать, ни жить. Они вас сожрут просто. Иногда мне пишут женщины, и я вижу, что там муж просто вампир.
Он все время ее выводит, потом опять восстанавливает, куда-то возит. Надо же восстановить кровь, чтобы опять попить. И снова. Вроде у нас все хорошо, потом он опять начинает. Вот я говорю, что вы от меня хотите? Вот я хочу там карьеры состояться и так далее. Я говорю, вы понимаете, кто-то вцепился вам в шею, выпивает кровь. Вы в это время будете строить карьеру. То есть вас обескровили, вас выпивают, съедают живем, а вы в это время должны думать о карьере, о красоте. Вы должны сначала избавиться от него, только после этого думать о чем-то другом. Но невозможно рядом с тарантулом жить, который тебя съедает просто, оставляет сухую оболочку. И в то же самое источник боли нужно закрыть для начала, чтобы ты потом набралась сил, поверила в себя, встала на ноги. Вот тогда уже, да, думаешь о будущем. Ну, очень вот просто вот невероятно. Приходят люди, у них в семье творится просто ад кромешный. Пьянки, гулянки, издевательства. Даже если не пьянки, унижение человеческого достоинства. Постоянно. И эти люди говорят, у нас нет благополучия. Так откуда оно может взяться, если дома энергия боли постоянная, энергия ненависти, проклятий, слез? Ну где оно, благополучие, будет к вам липнуть? Каким образом? Не хотят люди признавать очевидного. Надеяться, что оно само рассосется. Тем более столько таких психологинь выискалось, которые отпустите ситуацию. Отпусти ситуацию. Отпусти. Посмотришь, что там будет. Ничего само по себе не решается в этой жизни. Надо прилагать усилия. Надо выйти из зоны комфорта. Не доводите до того, чтобы вам уже на вокзале ночевать было бы просто райской жизнью, чем вернуться в шикарный дом, где сидит такой упырь, что невозможно просто с ним рядом находить. Не доводите до этого. Многие женщины потом в тюрьмы садятся, потому что кидаются ножами. Никому не интересно, что он 20 лет терзал тебя. Нет. Будут смотреть то, что ты сделала, а не как тебя довели до этого. Поэтому живите по разуму. Мироздание, природа живет разумно. Вот есть цели и задачи у потусторонних сил, они их выполняют. У них нет ни чувства, ни радости, ни горя, ни боли, ни ничего. Есть, конечно, сущности, у которых есть чувства, но те вот стражники времен, которые просто исполнители, у них нету чувств. Мироздание живет без чувства. Оно живет по разуму. И вот эти охани-ахани, вы думаете, природа имеет только светлую сторону? А как насчет пожирания организмов друг друга? От цветков, которые заманивают мух и съедают их, закрывают вот эти вот. Капкан Венеры, по-моему, называется. А как насчет того, что мы мясо едим? Легко умирать животным? Нет. Как бы гуманно не умерщвляли, все равно смерть, она не бывает легкой. И вот есть же темная сторона природы. И природа же не плачет при этом. Она спокойно воспринимает это. Да, в стадии больные, старые должны стать кормом для того, чтобы молодые, сильные жили за счет того, что они собой пожертвовали. В человеческом обществе наоборот. Жертвует лучшими, сильными, умными. Посмотрите, какие ребята гибнут. Среди них сколько философов просто, разумных, образованных, красивых. Лучшие отдают себя в жертву, чтобы мы жили. И мы очень сильно это ценим. Да, это ценим, помним. Но мы же каждый день не сидим, не говорим об этом. Вся боль достанется матери. Вот и все. Даже не отцу. Отец не чувствовал его.
Да, он будет переживать, плакать, естественно, это его ребенок. Но не так. Вся боль достанется матери. Общество поохает, поахает, пособолезнует и уйдут по своим делам. Так создан мир, к сожалению. Так всегда было. Единственный человек, который до конца жизни не будет счастлив после этого, это его мать. Это тоже темная сторона природы. Жертва, боль. Но она существует. Пофилософствовали и хорошо. Пойду займусь делами. У меня сегодня большие планы. Надеюсь успеть. Всем удачи.